La tuturor. Astăzi, în primul rând, permiteți-mi să aduc sincere felicitări conducătorului științific, doamnei doctor conferențiar universitar, doamnei Turco, cu prilejul și cu ocazia venirii și discutării în cadrul Consiliului Științific a lucrării doamnei Talmazan Larisa. Deci, în conformitate cu decizia Consiliului Științific a Universității de Stat din Moldova, din data de 29 martie 2023, proces verbal numărul 5, deci, în scopul susținerii tezei de doctor, titulatura care este elita politică națională, regională ca actor al procesului politic, elaborată la specialitatea 561-01 Teoria, Metodologia Politologiei, Instituții și procese politice, elaborată de către doctoranda Talmazan Larisa, este formată în următoarea componență. Cebotar Svetlana, doctor habilitat în științe politice, profesor Universitatea de Stat, președinte al Comisiei, doamna Turco Tatiana, doctor în științe politice, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Moldova, conducător științific, Colaschi Angela, doctor în științe sociologice, conferențiar universitar, membru al Comisiei de Îndrumare, Universitatea de Stat din Moldova, referent, Sviatkov Nicolae, doctor habilitat în științe politice, conferențiar universitar, Universitatea de Stat Grigorie Țambalac din Tarapia, în calitate de referent, domnul Bârța Grigorie, doctor în științe politice, conferențiar universitar, Universitatea de Studii Europene din Moldova, în funcție de referent, doamna Hârbu Diana, doctor în științe politice, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Moldova, membru, și doamna Brâncoveanu Romica, în calitate asistent universitar, în calitate de secretar al Consiliului Științific de Specialitate. Deci, rog, doamna secretară, da, să ne expună documentele, dosarul, referire la susținere. Deci, bună ziua, doamnă președinte, stimată audiență, stimată candidată. Deci vreau să vă prezint dosarul doamnei Larisa Talmazan. Doamna Larisa Talmazan a fost înmatriculată la studii superioare doctorat la Universitatea de Stat din Moldova cu începere de la 01.11.2016 prin Ordinul Rectoratului numărul 91C din 08.11.2016 la formă de studii cu frecvență redusă în bază de buget la specialitatea 561.01 Teorie, Metodologia Politologiei, Instituții și Procese Politice. Conducător de doctorat, doamna Tatiana Turco, doctor în științe politice, conferențiar universitar. Tema tezei de doctorat este Națională și regională politică elită ca actor politicilor procese. Elita politică națională și regională ca actor al procesului politic. Comisia de îndrumare este următoarea componentă. Doamna Colaschi Angela, doctor în sociologie, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Republica Moldova. Svetlicnei Rodica, doctor în istorie, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Moldova. Gorincioi Iulia, doctor în filosofie, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Moldova. În perioada de la 01 octombrie 2016 până la 01 octombrie 2020, doamna Larisa Talmazan a realizat integral cerințele prevăzute în cadrul programului de pregătire universitară avansată și a programului individual de cercetare științifică, acumulând pe parcursul tuturor acestor ani 140 de credite. Prin 40 de credite, susținând 44 examene, programul individual de cercetare științifică cu 100 de credite, susținerea 3 referate, 30 de credite, a publicat 9 articole și a participat la 4 conferințe științifice. Redactarea titlului tezei de doctorat nu a fost necesară. Conform prevederilor regulamentului instituțional privind organizarea și desfășurarea susținerii publice a tezei de doctorat, aprobat la ședința Senatului Universității de Stat din Moldova, din 28 luna 6 2022, au fost îndeplinite următoarele cerințe. 1. Teza de doctorat a trecut evaluarea preliminară în ședința Comisiei de Îndrumare, pe data de 20 aprilie 2022, unde s-a decis recomandarea tezei de doctorat cu tema Națională și regională politică elită ca actor politicilor procese, elita politică națională și regională ca actor al procesului politic, prin examinare în cadrul departamentului de profil, Departamentului Științe Politice și Administrative, cu luarea în considerație a sugestiilor și obiecțiilor membrilor prezenți la ședință.
Tabelul privind gradul de realizare a sugestiilor și obiecțiilor comisiei de îndrumare este anexat la dosar. Teza de doctorat a trecut evaluarea preliminară în ședința Departamentului Științe Politice și Administrative, Facultatea Relații Internaționale, Științe Politice și Administrative din cadrul Universității de Stat de Republica Moldova, pe data de 24 iunie 2022, extras din procesul verbal numărul 10, cu aviz pozitiv și înaintare pentru susținerea finală, cu luarea în considerație a sugestiilor, obiecțiilor, membrilor prezenți la ședința Departamentului. La fel, tabelul privind gradul de realizare a sugestiilor și obiectelor membrilor Departamentului Științe Politice și Administrative este anexat la dosar. Teza de doctorat în vederea analizei de similitudine a fost depusă la serviciu antiplagiat în cadrul Universității de Stat din Moldova. În urma examinării serviciului respectiv a elaborat raportul de similitudine cu concluzia că teza de doctorat nu conține elemente constitutive ale unui plagiat. Studenta doctorandă a prezentat teza de doctorat și rezumatul ei în redacția finală, conform prevederilor ghidului privind redactarea tezilor doctorat și a rezumatelor elaborat de școala doctorală, științe sociale și ale educației. Studenta doctorandă a prezentat dosarul conform listei documentelor necesare la depunerea oficială a tezei doctorat. Consiliul Școlii Doctorale, Științe Sociale și ale Educației a aprobat componența Comisiei de Doctorat de către Conducătorul de Doctorat și Comisiei de Îndrumare. Decizia a fost aprobată de către Consiliul Științific a Universității de Stat din Moldova în data de 29 martie 2023, extras din procesul verbal numărul 5. În ședința preventivă a Comisiei de Doctorat, care a avut loc pe data de 3 aprilie 2023, extras din procesul verbal numărul 1, s-a decis autoriza pentru publicare rezumatul tezii doctorat cu titlul Națională и региональная политическая елита как актор политического процесса, елита политика națională și regională ca actor al procesului politic, realizată de studenta doctorandă Talmazan Larisa la specialitatea 561.01 Teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice. Conducător de doctorat doamna Tatiana Turco, doctor în științe politice, conferențiară universitară. A organizat susținerea publică a tezei doctorat în data de 17 mai 2023 la orele 14:00 în cadrul Universității de Stat, blocul 4, aula 222, strada Alexei Matievici, numărul 60, MD-2009, municipiul Chișinău, Republica Moldova. A expediat rezumatul tezei de doctorat la următoarele instituții. Instituții pe adresă care se expediază în mod obligatoriu, nu se dau citire și instituții de învățământ, cercetare din țară și după caz peste hotare. Și a fost expediat în Biblioteca Universității din Comrat, Biblioteca Națională a României, adițional. Această listă de organizații a fost, această listă de organizații a fost expediată rezumatele, limba română, limba rusă, precum și recepisa oficiului poștal, care sunt anexate la dosar. Vă mulțumesc! Vă mulțumim mult, onorată asistență, cu permisiunea dumneavoastră, invităm doctoranda să-și prezinte principalele teze cu referire la elaborarea efectuată. Timp de 20 de minute, da? Добрый день, председатель и члены комиссии. Нашему вниманию будет представлена докторская диссертация на тему «Национальная и региональная политическая элита как актор политического процесса». И я хотела бы остановиться на важных аспектах исследуемой темы. Актуальность и значимость темы исследования заключается в том, что в условиях процессов демократизации и модернизации переходных обществ основным актором выступают национальные и региональные политические элиты. Актуальность их исследования связана с необходимостью анализа и определения состава и роли элит в системе политического управления. Социальная составляющая и экономическая направленность национальной и региональной политической элиты до сих пор вызывают споры в научной сфере, основой которой остается вопрос деволюции властных полномочий региональной властной элите. Взаимоотношения властной и региональной, национальной и региональной элит. Процесс достаточно сложный, противоречивый, который зачастую осложняется несовпадением их интересов и планов, а также недовольством полномочий, которые предоставляют региональным элитам. Деструктивные взаимоотношения элит, как показывает мировая практика, приводят к открытым военным действиям, так и к замораживанию конфликтов на неограниченное время. Но для эффективного развития страны взаимоотношения национальных и региональных элит должны носить
консенсусный характер и должны быть объединены одной целью, а именно действовать на благо общества и государства. Мы считаем, что важно отметить, что события 90-х годов столкнули многие государства постсоветского пространства, в том числе и Республику Молдова, с региональными вызовами. Усиливались процессы децентрализации власти, что потребовало от национальной политической элиты принятия решений в новых условиях. Общественно-политические трансформации привели к тому, что новые акторы в короткие сроки разработали собственные проекты общественного развития и приступили к их реализации. Исследование и анализ данных трансформационных процессов невозможен без учета регионального измерения, потому как данный вектор позволяет выявить значимость и многомерность изменений в политической, экономической и социальных сферах, которые произошли в государстве. С возрастанием роли региональной политической элиты процесс принятия политических решений на национальном уровне стал более сложным. Кроме того, значимость научного исследования взаимоотношений национальной и региональной политических элит Республики Молдова обусловлена тем, что развитие государства во многом зависит от внутренней политики, которую обуславливают позиции политических элит, их функционирование в системе властных отношений и влияние на политические процессы. Также во многом актуальность темы объясняется тем, что для понимания природы взаимодействия национальных и региональных политических элит необходимо применить комплексный подход, который подразумевает анализ внутреннего состава политических элит, особенностей и тенденций формирования, учета зарубежного опыта, накопленного в странах развитой демократии и в регионе Восточного партнерства. Исходя из актуальности темы, будут представлены следующие основные положения, выносимые на защиту. Первое. Теоретико-методологический подход к исследованию национальной и региональной политических элит как основных акторов политического процесса требует применения совокупности междисциплинарных методов научного познания. Только синтез теоретических положений с опорой на международный практический опыт может обеспечить комплексный анализ специфики взаимодействия национальной политической элиты и региональной политической элиты от ОГГУЗИ в условиях автономии в рамках унитарного государства Республики Молдова. Второе. Как в странах развитой демократии, так и странах, которые находятся в процессе трансформации, в частности страны Восточного партнерства, национальные и региональные элиты являются важным актором политических процессов. Несмотря на то, что региональные элиты некоторых государств проявляют сепаратистские настроения, национальные элиты нацелены на сохранение единого государства, используя механизм распределения полномочий между центральными и региональными органами власти. Третье. Взаимодействие национальной и региональной политических элит в странах Восточного партнерства, где сложились субнациональные образования, а именно мы взяли пример Азербайджана и Грузии, определяется особенностями исторического, политического, социально-экономического и культурного развития. Опыт функционирования региональных элит этих стран представляется достаточно важным для взаимодействия национальной политической элиты и политической элиты от ОГГУЗИ Республики Молдова, так как они не высказывают сепаратистских настроений, осуществляя при этом свою деятельность в рамках гуманитарного государства. Для Республики Молдова процесс регионализации и формирования региональной элиты являются относительно новыми, поэтому вызывают исследовательский интерес для научной политики. Четвертое положение заключается в том, что формирование национальной политической элиты Республики Молдова, как уже упоминалось выше, это сложный процесс, который обусловлен множеством позитивных и негативных, к сожалению, факторов. Отсутствие опыта консолидации элиты, низкий уровень профессиональной подготовки в сфере государственного управления. Все это отягощало взаимодействие с представителями гражданского общества. Характерной особенностью национальной элиты Республики Молдова является ее коалиционный характер, а также противоречивое деление по принципу европейской модели, евразийский вектор. Пятое и последнее положение заключается в том, что появление нового актора политического процесса после событий 90-х годов именно региональной политической элиты в лице АТО Грузии породило деструктивное взаимоотношение с национальной политической элитой, продолжающееся по настоящее время.
Разногласия касаются отсутствия общих договоренностей в вопросе полномочий центра и автономии, внешнеполитических приоритетов, характера взаимодействия лидеров национальной и региональной элиты, которые носят зачастую сопернический характер. Отсутствие конструктивного диалога между национальной политической элитой и политической элитой АТО Грузия сказывается на уровне доверия граждан к политическим институтам и политическим лидерам. Исходя из представленных положений, мы сформировали цель и задачи исследования. Цель данного исследования состоит в том, чтобы провести всесторонний и комплексный теоретико-методологический и экономический анализ национальной и региональной политической элиты Республики Молдова как авторов политического процесса. Гипотеза исследования заключается в том, что национальная и региональная политическая элита выступают одними из основных акторов современного политического процесса Республики Молдова. Взаимоотношения между ними осложняются проблемами деструктивного характера, что затрудняет реализацию консенсусного потенциала их взаимодействия. Научная новизна заключается в том, что данное диссертационное исследование является одним из первых, в котором ставится вопрос и проводится комплексный теоретико-методологический и эмпирический междисциплинарный анализ взаимоотношений национальной и региональной элиты как акторов политического процесса в Республике Молдова. По нашему мнению, новизна данной работы состоит в том, что на основе детального и глубокого анализа базовых категорий было сформулировано авторское определение понятия национальная элита и региональная элита. В контексте темы исследования был проанализирован также зарубежный опыт взаимодействия национальной и региональной политической элиты в странах развитой демократии, а также место и роль национальной и региональной политической элиты в демократическом и модернизационном процессах в странах Восточного партнерства, что позволит применить позитивные практики в Республике Молдова. Далее кратко хочу обозначить сущность каждой из рассматриваемых позиций в главах, которые содержатся в диссертационном исследовании. В первой главе подробно описывается история, графика исследования национальной и региональной политической элиты как автора политического процесса. Были определены базовые концепты исследования. Большое внимание уделяется выработке методологических подходов к изучению национальной и региональной политических элит как автора политического процесса. В контексте диссертационного исследования было сформулировано, как я уже обозначила выше, авторское определение базовых категорий, таких как национальная и региональная политическая элита. По нашему мнению, национальная политическая элита – это немногочисленная социальная группа, которая занимает стратегические посты в системе принятия решений, осуществляет либо оказывает влияние на процесс управления, отстаивает независимость, суверенитет, благосостояние государства и всего народа. Региональная политическая элита – это социальная группа, состоящая из высших должностных лиц определенной территории, являющаяся субъектом подготовки и принятия важнейших стратегических решений в сфере политики на региональном уровне, обладающая необходимым для этого экономическими, политическими, административными ресурсами. Далее, во второй главе раскрывается опыт зарубежный взаимодействия национальной и региональной политической элиты в контексте сецессионных процессов. Такие процессы наблюдаются как в странах развитой демократии, так и в государствах, которые идут по пути демократических и модернизационных преобразований, в частности, это страны Восточного партнерства. Проведенный анализ показал, что формирование автономных образований и функционирование региональных элит в ряде стран Восточного партнерства свидетельствуют о
наличии эффективных механизмов взаимодействия между национальной и региональной политическими элитами. Региональные элиты существующих автономий, например, в Азербайджане и Грузии, не высказывают сепаратистских настроений. Их деятельность направлена на укрепление существующего консенсуса между центральной властью и властью автономии в рамках унитарного государства. Специфика гагаузской автономии, созданной по этническому признаку, представляет собой пример успешной трансформации конфликта, когда де-юре территориальная автономия была представлена этническим признаком. Но, как показывает практика, реализация правовых положений остается довольно сложным процессом, в немалой степени обусловленным отсутствием консенсуса между национальной и региональной элитой Республики Молдова. В заключительной главе проводится детальный анализ этапа формирования национальной и региональной политической элиты Республика Молдова. Анализируются проблемы взаимоотношения правящей элиты с региональной элитой ДОГУ-ГУЗИ. Отражаются результаты интервью с представителями национальной и региональной элиты Республики Молдова, а также результаты опросов общественного мнения о доверии к политическим институтам и представителям политических элит Молдовы. На основе проведенного анализа далее хотела бы привести те результаты и выводы, к которым мы пришли. В заключение стоит сказать, что в современном мире важным актором политических процессов, как показал анализ, выступают политические элиты. И главенствующая роль в модернизации и демократизации общества обусловлена качественными характеристиками и функциями, которые они выполняют в конкретно исторический период развития общества. Провозглашение суверенитета и независимости Республики Молдова положило начало формированию национальной политической элиты, но общественно-политические трансформации 90-х годов 20 века привели к разделению политической элиты Молдова и появлению региональной элиты ДОГУ-ГУЗИ, которая стремилась к реализации собственных политических проектов, отличных от целей национальной элиты. В результате данного анализа хочется более конкретно остановиться на том, к чему мы пришли. Первое. Исследование политических элит проходило на протяжении длительного времени и получила обоснование в виде классических элитистских теорий, которые доказывают, что их роль в политических процессах является первостепенной. Но последующее переосмысление классических теорий показывает, что в современных реалиях ни одна из них не может считаться исчерпывающей. Необходимо также отметить, что некоторые научные разработки, в частности аспект рекрутирования политической элиты, в настоящее время носят преимущественно теоретический характер и имеют значительное расхождение с практической действительностью. Это связано с особенностями политического процесса, особенностями государственной политики, а также особенностями устоявшейся системы традиций. Второе. Категория региональных элит с научной точки зрения представлена недостаточно полно, и в целом для политической науки это является пробелом. В Республике Молдова региональная элита ДОГУ-ГУЗИ участвует в процессе принятия политических решений и оказывает значительное влияние на ход политического процесса. Для Республики Молдова феномен регионализма носит сложный, многообразный характер и является достаточно новым явлением. Исследования опыта европейских государств доказывают тот факт, что в процессе реформ, которые связаны с регионализацией и децентрализацией, их политика территориальное устройство приобретает черты, не характерные для унитарных государств. Модели регионализации в разных странах имеют специфические особенности. Выбор той или иной модели в большей степени обусловлен историей территориально-политического строительства, конкретной политической практикой и институциональным дизайном. Все модели в той или иной степени являются асимметричными, что предполагает гибкость отношений между центром и регионами.
Модель регионализации не может быть линейной и универсальной. Республика Молдова не является здесь исключением. Должна учитывать международный опыт регионализации и найти свою модель, которая будет соответствовать ее историческим, географическим, социальным, экономическим и культурным условиям. Третье. Цели и направления модернизационных и демократических процессов в странах Восточного партнерства доказывают уникальность выработанной стратегии развития взаимоотношений на основе модели «Центр-регионы». Взаимодействие национальной и региональной политических элит в тех странах Восточного партнерства, где сложились субнациональные образования, определяются особенностями исторического, политического, социально-экономического и культурного развития. Анализ места и роли национальных и региональных политических элит в модернизационном и демократическом процессах в странах Восточного партнерства свидетельствует о том, что, начиная с одинаковых стартовых условий, они достигли совершенно различных результатов. Несмотря на возникающие вызовы, политические элиты стран ассоциированного трио, Грузия, Молдова, Украина, движутся по пути европейской интеграции, модернизации и демократизации общества. Осуществляя демократические и модернизационные преобразования, политическая элита Армении пытается балансировать между Европейским Союзом и Евразийским экономическим союзом. В Азербайджане и Беларуси деятельность национальной элиты направлена на усиление президентской власти и консолидацию авторитарных режимов. Четвертое. Конфликтогенный характер взаимодействия национальной и региональной политических элит характерен не только для государств с развивающейся демократией. Проведенный анализ группы стран с развитой демократией показал, что зачастую взаимоотношения обостряются из-за государственной политики, проводимой национальной элиты, которая не учитывает интересы региона. Регионы же, в свою очередь, не соглашаются с существующим положением, претендуют на расширенные группы полномочий. Это, в свою очередь, приводит к конфликту как открытого, так и латентного характера. Но ситуация в целом деструктивно влияет на политическую, экономическую, социальную стабильность государства. Как показывает практика такого рода, конфликты могут длиться даже не одно десятилетие. В результате проведенного анализа было выявлено, что формы взаимодействия национальной и региональной элиты также не являются совершенными, потому как достигнутые договоренности не обеспечивают в полной мере конструктивного диалога на длительное время. Опыт стран с развитой демократией показывает, что возможны различные инструменты и механизмы, которые обеспечивают поиск и установление консенсуса между национальной и региональной элитой. Из анализа зарубежного опыта можно вынести положительные уроки в сфере выстраивания конструктивного диалога между элитами с целью их применения взаимодействия национальной политической элиты и региональной политической элиты, только в Республике Молдова. Процесс формирования национальной политической элиты Республики Молдова можно охарактеризовать как сложный, противоречивый, потому как пришлось столкнуться с рядом проблем как внутриполитического характера, так и внешнеполитического. Основными тенденциями в процессе консолидации национальной элиты стали установление собственного аппаратного руководства, интеграция элитных и экономических групп с целью конвертирования власти в собственности наоборот, формирование политико-экономических кланов. Новая правящая элита характеризовалась невысоким уровнем профессионализма, отсутствием стратегического мышления, низкой эффективностью управленческой деятельности, отчуждением элиты от общества.
На протяжении трех десятилетий национальная элита переживает раскол по линии европейской модели «Евразийский вектор», что привело к отсутствию эффективного институционального сотрудничества между политическими субъектами относительно приоритетов и стратегических действий развития общества. Это свидетельствует об отсутствии консенсуса между ее сегментами, что позволяет оценить национальную политическую элиту как фрагментированную и дезинтегрированную. Особенностью национальной политической элиты Республики Молдова является ее коалиционный характер, выступающий своего рода механизмом взаимодействия с политическими акторами. Всего в период с 1994 по 2021 год было сформировано 12 правящих коалиций. Опыт демократического управления подтвердил тезис о том, что правящая коалиция, которая состоит из двух или более политических формирований, имеет больше преимуществ, чем союз с участием всех партий. Жизненный цикл правящих коалиций, за исключением коалиции парламентского и правительственного большинства в период с 16 по 19 год, составлял не более 20 лет. Сотрудничество между центральной политической элитой и региональной элитой АТО Грузия основывается на механизмах, закрепленных в Конституции Республики Молдова, законе о правовом статусе в ГУЗе 1994 года и других нормативно-правовых документов. Анализ политических отношений, сложившихся между центральными и региональными органами власти, свидетельствует, что институционализация ГГУзской автономии была сложным процессом, в том числе с точки зрения налаживания сотрудничества между центральной и региональной властью, национальной, политической и региональной элитой АТО ГГУЗе. Предоставление статуса автономии ГГУзскому региону стало начальным этапом создания организационно-правовых условий для установления отношений центр-регион. Несмотря на то, что отношения между центральной и региональной властью носили непрерывный характер, все равно нельзя сказать, что они развивались исключительно в конструктивном ключе. Широко сформулированные институциональные правовые рамки давали и дают повод для конфронтации между центром и автономией по вопросу распределения полномочий. И последнее. На основе проведенных интервью с представителями национальной и региональной политической элиты АТО Грузия, а также анализа результатов исследования общественного мнения страны, можно сделать вывод о том, что отсутствие консенсуса между элитами находит свое отражение в общественном мнении молдавского населения, особенно в вопросах геополитического развития. Отсутствие конструктивного диалога между политическими элитами сказывается на уровне доверия граждан к политическим институтам и политическим лидерам. Поэтому очень важно внедрить в жизнь ценности консенсуса на уровне элиты, власти, оппозиции, что будет способствовать достижению консенсуса на уровне общества в целом. Исходя из полученных результатов, нами были разработаны практические рекомендации. Первая рекомендация у нас состоит в том, чтобы создать экспертную группу из политологов, экономистов, историков, социологов, задачей которых будет проанализировать все прецеденты взаимодействия национальной и региональной элиты на международной арене для разработки новой уникальной модели, которая будет подходить конкретно для Республики Молдова в контексте выстраивания конструктивного диалога с региональной элитой. Также мы считаем, что необходимо выработать строгие критерии в процессе рекрутирования элит. То есть могут участвовать исключительно кандидаты с профессиональным политологическим, экономическим, социологическим, историческим образованием, а также специалисты в сфере государственного и муниципального управления, исключительно на конкурсной основе, в результате набора достаточно высокого количества баллов.
В-третьих, искоренить принцип кумовства. В-четвертых, наличие конструктивной оппозиции необходимо. В-пятых, на опыте конструктивного внутринационального взаимодействия представителей политической элиты демонстрировать обществу высокую степень толерантности, консолидированности, объективности в процессе принятия политических решений. Также взаимоотношения правящей элиты Республики Молдова с представителями региональной элиты от округа Усия должны осуществляться в рамках принятых законодательных актов, которые на сегодняшний день, по нашему мнению, и в результате проведенных исследований требуют уточнения. Разновекторные приоритеты во внешней политике, по нашему мнению, не должны усугублять взаимоотношения между национальной и региональной политической элитой. Для более эффективного взаимодействия элит необходимо пересмотреть существующие принятые нормативно-правовые законодательные акты на предмет соответствия современным внутриполитическим условиям. В теоретическом аспекте на основе анализа характеристик национальной и региональной политических элит необходимо разработать новые подходы, которые будут также соответствовать современной действительности Республики Молдова. Это возможно при участии в совместных проектах с исследователями из зарубежных стран, обсуждении данной проблемы в рамках научно-практических конференций, проведения круглых столов, издание результатов подобных дискуссий также будет способствовать информированию заинтересованных представителей как политической элиты, так и гражданского общества. Последняя рекомендация заключается в том, чтобы, учитывая специфику политического процесса в Республике Молдова, проанализировать и определить сущность понятия региональная элита, отличительные характеристики, способы рекрутирования, степень участия в политическом процессе. Это возможно сделать при помощи специального метода, такого как SWOT-анализ, метода экспертных оценок, кластерного и факторного анализа, метода анализа иерархии. Среди студентов высших учебных заведений профильного направления для исследования проблем, связанных с национальной и региональной элитой, можно использовать на семинарских занятиях метод мозгового штурма, включать в список тем дипломных магистерских и докторских работ. Таким образом, как показало проведенное исследование, несмотря на достаточный уровень изучения политической элиты Республики Молдова со стороны научного сообщества, необходимо продолжить анализ проблемы взаимодействия национальной политической элиты и региональной политической элиты Тобруга-Узия как акторов политических процессов, используя современную методологию и учитывая сложившиеся реалии. Реализация практических рекомендаций, по нашему мнению, будет способствовать установлению диалога и партнерства между правящей и региональной элитой, гражданскому миру и политической стабильности Республики Молдова. У меня на этом все. Спасибо за внимание. Жду ваших вопросов. Și noi vă mulțumim mult, doamna Talmazan, pentru prezentare. Și acum avem membrii Consiliului Științific Specializat, inclusiv membrii reprezentanții societății civile, să vină cu careva întrebări dacă au apărut pe parcursul prezentării. Vă rugăm! Sparg eu gheața. Da, putem să vă rog să vă notați. Da, să vă rog. Deci, eu vă apreciez și mă bucur foarte mult că în cadrul acestei ședințe se manifestă bilingvismul tradițional pentru Republica Moldova. Și român-rus și ruso-român. Deci, dar având în vedere că totuși lucrarea este expusă și este pregătită în limba rusă, eu am să adresez întrebarea respectivă în limba rusă,
fiind convins la 100% că toți ceilalți mă vor înțelege. Госпожа Калмазан, у меня такой вопрос. Вы затронули вопрос о том, что теоретически исследования основополагателей элитизма, они хоть частично в них вносятся некоторые корректировки. Но тем не менее, скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, разделение, вот это вот методологическое разделение элит, которое было взято Парето от Макиавелли, на львов и на лис, оно остается актуальным на данный момент для элиты Республики Молдова, что национально, что региональное? Это первый вопрос. И второй вопрос. Он связан с подходом, к особым подходам, которые есть к элитам у такого знаменитого исследователя, как Ортега и Гассет. У него есть определенные критерии, которые применяются к людям, которым можно включить в элиту. Так вот, на ваш взгляд, какой из этих критериев наиболее важен для молдавской элиты на данном этапе? Вам вопросы ясны, да? Спасибо. Da, vă mulțumim mult, doamnă Colațchi. Alte întrebări? Da, domnul Pârțac, vă rog. Bună ziua. Как вы считаете, какие факторы повлияли на то, что большинство политической элиты в Гагаузии пророссийски настроено? И очень мало гагаузских лидеров, у кого проевропейская ориентация. Спасибо. Да, вă mulțumim mult. Да, доамна Хыргу. Да, еще вам тримали. Госпожа Лариса, я хотела спросить вас, поскольку у вас анализ заканчивается до 2022 года. Скажите, по вашему мнению, что необходимо предпринять национальной элите для налаживания конструктивного диалога с региональной элитой Гагаузии? И в этом контексте дайте рекомендации по вашему мнению, какие мнения с Приднестровского региона, да, какие перспективы взаимодействия элит Республики Молдова и Гагаузии, да, после выборов в регионе. Да, вы мульти мульт, дамна Хыргу, алте требуем, май суд. Да, домну Цвяхов, порукам. Спасибо, уважаемый коллега. Я, честно говоря, сомневался задавать такой вопрос, а не задавать, но раз уж коллега Диана подняла его, я уточню. Госпожа Калмазан, а есть ли другие регионы в Республике Молдова, помимо Гагаузии? Если есть, назовите их, пожалуйста. Да, вам мульти мульт, дому Цвяхо. И по пермисиуне от дуневасту, еще по întrebare. Да. Doamna Calmazan, dumneavoastră ați examinat deci această corelație dintre elita națională și elita regională. Spuneți-mi, vă rog, care este specificul totuși elitei regionale în Republica Moldova cu alte regiuni examinate? În țară sau în străinătate? Din străinătate. Da, vă mulțumim mult. Onorată asistență. Deci, în acest context, poate oferim doctorandei, da, deja candidat pretendentului la titlul de doctor în științe, câteva minute pentru a se pregăti, iar între timp rugăm doamna conducător științific, doamna doctor conferențiar, doamna Tatiana Turco, să se expună cu referire la activitatea și colaborarea pe care a avut-o pe parcursul acestor ani, împreună cu
pretendenta la titlul de doctor în știință. Vă rugăm mult! Domnul președinte, тема диссертации, я подписывала один из заседаний, докторской комиссии. Тема диссертации очень сложная и какой-то... И в какой-то степени провокационно. Значит, что касается работы, то сразу хочу сказать, что за прошедшие годы обучения в докторской школе госпожа мадам Лариса проявила себя как грамотный и эрудированный исследователь. Она проявила способность выполнять теоретические изучение выбранной научной проблемы, осуществлять необходимую работу по сбору, анализу, обобщению и интерпретации большого количества научного материала. Кроме того, в процессе работы над диссертацией были проведены углубленные интервью с представителями национальной и региональной элиты. Сразу хочу сказать, что этот процесс был очень сложный, потому что представители и национальной, и региональной элиты не высказывали большого желания сотрудничать в этом смысле. Значит, кроме того, за годы работы над диссертацией, в общем-то, госпожа Дагмадан проявила себя таким целеустремленным, ответственным докторантом, который владеет современными методами научного познания. И вот все это вместе, то есть знание теоретических основ исследования, владение обширным методологическим инструментарием, ну и, как я уже сказала, склонность к обобщению и анализу большого количества материала позволили автору успешно завершить работу над диссертацией, пройти через все сложные этапы большого пути и представить сегодня работу на ваше сегодняшнее рассмотрение. Спасибо за внимание. Да, мы вам очень много, доамна Турко. И теперь мы рогаем претендента на титул де доктор в științе, să ne dea răspunsuri la întrebările care au intervenit. Начну с вопроса. Первый момент порядка в части позволит. Первый вопрос был, разделяю я мнение о том, актуально ли разделение элит по принципу Парето на МОК-ЛИС на сегодняшний день. Я считаю, что данная теория, она не зря является классической, потому что, как показал анализ теоретика, историографический, теоретика, методологический, что, конечно же, классические теории, они пересматривались, дополнялись, но суть оставалась все та же. И самым интересным, даже на мой взгляд, это была теория Парето, Львов и Лис политической элиты. Весьма актуальна на сегодняшний день, и есть представители и Львов, и Лис, и это видно. И я бы хотела сказать, что в контексте своего исследования я пришла еще к такому выводу, что появляется и третий вид, на мой личный взгляд, это гиены, по своему мнению, с львами и лисами. И это не только касается национальной политической элиты, но и региональной политической элиты в том числе. Вот. Очень интересный вопрос, потому что я бы хотела бы развить свою идею в научной статье. Не знаю, как воспримется общественность, но
такое желание есть. Какой критерий наиболее важен из представленных от Эльбергаста? Для меня самым важным это критерий моральных ценностей. И я считаю, что на сегодняшний день это основополагающий критерий, по которому должны все-таки, которому, наверное, должны соответствовать и национальные, и региональные политические элиты. Этого не хватает, к сожалению, на сегодняшний день и в ведении диалога, и между элитами, и во взаимодействии с гражданским обществом. Далее. Третий вопрос. Какие факторы повлияли на пророссийское направление, да, в регионе? Я считаю, что данный внешнеполитический вектор обусловлен, конечно же, историческими событиями, которые произошли в 90-х годах, когда произошел раскол на национальную и региональную политическую элиту, когда это связано не только с проблемами на тот момент в Республике Молдова, но и с проблемами всего постсоветского пространства, потому что такие настроения, они наблюдались практически на всей территории бывших социалистических стран. И как раз, наверное, слабость на тот момент национальной политической элиты Республики Молдова, не готова еще к таким вызовам, с которыми она столкнулась, как раз а внешние, другие внешние факторы, да, имею в виду, которыми обусловлен, внешний политический вектор, смогли в тот момент оказать более существенное влияние. Что мы хотим предпринять для конструктивного диалога с выборами? Ну, в первую очередь, исходя из полученных результатов диссертационного исследования, на наш взгляд, для того, чтобы диалог был конструктивным, необходимо проанализировать более детально, создав рабочую группу из юристов, политологов, социологов, представителей государственного и муниципального управления, для того, чтобы детально проанализировать существующую нормативно-правовую базу, которая регулирует и регламентирует, определяет взаимоотношения национальной и региональной политической элиты Республики Молдова, да, и от РУГУСИ. И также те методы, которые были представлены в практических рекомендациях, если их соблюдать, то, возможно, диалог не будет, конечно, в полной мере за короткое время конструктивным, но максимально приближенным к данному типу. Так, какие перспективы? Перспективы взаимоотношения национальной и региональной элиты. Ну, на сегодняшний день в силу последних событий достаточно сложно спрогнозировать на какой-то период именно конструктивность в взаимоотношениях. Я считаю, что если все-таки в тех реалиях, в которых вот мы сейчас наблюдаем, взаимодействие будет осуществляться в мирном ключе, да, без применения более радикальных методов, диалог можно сохранить и продолжать в конструктивном ключе. Есть ли другие регионы Республики Молдова? Да, безусловно, есть. И я так понимаю, что вопрос был задан, исходя из того, что в диссертационном исследовании не представлен, да, Приднестровский регион. Сразу же скажу, почему. Потому что изначально
когда только определялся план написания диссертационного исследования, мы с научным руководителем придерживались рекомендаций комиссии ДНИМАИ, да, которые посоветовали более детально остановиться вот на в регионе Кабарда. Специфика элиты, региональной элиты. Ну, исходя из, опять же, нашего исследования, можно сказать, что, конечно же, региональная кабардская элита, она, с одной стороны, как бы обладает чертами, которые сближают ее с центральной политической элитой, а с другой, конечно же, она имеет свои отличительные специфические характеристики. Этими специфическими характеристиками является интегрированность, потому что национальная элита, она, как мы пришли к выводу, дезинтегрирована. И также еще одним таким отличительным моментом является то, что по вопросу внешнеполитического развития элита, региональная элита, она более консолидирована, и все те решения, которые принимаются по внешнеполитическим вопросам, они носят консенсусный характер. Да, вы мулțumim mult, doamna Talmazan, și acum rugăm secretarul Consiliului Științific, da, să ne expună de cu referire la avizul departamentului de profil, precum și avizurile asupra tezei și rezumatul tezei. Da, stimată doamnă președintă, onorată asistentă, stimată doamnă candidat, voi prezenta următorul aviz. Avizul conducătorului științific și al membrilor comisiei din drumare la teza de doctorat cu tema «Национальная и региональная политическая elită как актор политического процесса. Elită politică națională și regională ca actor al procesului politic». Elaborată de Talmazan Larisa la specialitatea 561.01 Teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice. Subsemnații Turcot Tatiana, doctor în științe politice, conferențiar universitar, conducător de doctorat și membrii comisiei din drumare, doamna Colațchi Angela, doctor în sociologie, conferențiar universitar, doamna Svetlicnei Rodica, doctor în istorie, conferențiar universitar, doamna Gorâncioi Iulia, doctor în filosofie, conferențiar universitar. În urma examinării evaluării preliminare a tezei doctorat cu tema «Națională și regională politică elită ca actor politicisca procesa, elită politică națională și regională ca actor al procesului politic», realizată de studenta doctorandă Talmazan Larisa, recomandă teza de doctor pentru examinare în cadrul Departamentului Științe Politice și Administrative, având la bază următoarele: noutatea și originalitatea lucrării, suportul metodologic al lucrării, relevanța științifică a rezultatelor, redactarea tezei și conținutului etnic, respectarea eticii și deontologiei profesionale, numărul și calitatea publicațiilor științifice, participări la conferințe științifice. Decizia. În urma evaluării preliminare a tezei de doctorat menționate, își exprimă acordul privind recomandarea tezei pentru examinare în cadrul Departamentului Științe Politice și Administrative, data 20 aprilie 2022. În continuare, avizul Departamentului Științe Politice și Administrative din 24 iunie 2022 la teza de doctorat cu tema «Națională și regională politică elită ca actor politicisca procesa, elită politică națională și regională ca actor al procesului politic», elaborată de Talmazan Larisa, la specialitatea 561.01 Teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice, în urma examinării tezei de doctorat, Departamentul Științe Politice și Administrative constată a înaintat teza de doctor în științe politice cu tema «Națională regională politică elită ca actor politicisca procesa, elita politică națională și regională ca actor al procesului politic», la specialitatea 561.01 Teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice, realizată de doamna Talmazan Larisa pentru susținerea finală cu luarea în considerație a sugestiilor, obiecțiilor membrilor prezenți la ședința departamentului. Au fost înregistrate 6 avizii asupra tezei de doctor în științe politice cu tema «Națională și regională politică elită ca actor politicisca procesa, elita politică națională și regională ca actor al procesului politic», autor doamna Talmazan Larisa, specialitatea 561.01 Teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice.
1. Чеботар Светлана, доктор хабилитатен штиенци политич професор, Университетът за стади Република Молдова. 2. Турко Татьяна, доктор штиенци политич, конференциар университар, Университетът за стади Молдова. Цвятков Николай, доктор хабилитатен штиенци политич, конференциар университар, Университетът за стад Григорий Цамблак дин Тараклия. Колацки Анджела, доктор на социологии, конференциар университар, Университетът за стади Молдова. Пърца Григорием, доктор на штиенци политиче, конференциар университар, Университетът за студии Европени ден Молдова. Хърбудяна, доктор на штиенци политиче, конференциар университар, Университетът за стад ден Молдова. Тоате авизили съм позитиви и Агенция за валоарен штиенци пише апликатива А тези. Мулцумесc! Да, și noi vă mulțumim mult pentru prezentare și acum mă rugăm doctoranda pe care vă auziți cu referire la cele expuse. Да, спасибо всем оппонентам за замечания. Мы считаем, что замечания носят больше практический характер и будут учтены при написании монографии. Да, благодарим мы дамна Калмазан. И акума инвитем мембри консилиului științific să se expună pe marginea tezei. Vă rugăm. Deci, bine, domnul Cviatkov Nicolae. De aici sau? De unde dumneavoastră binevoiți? Atunci, dacă îmi permiteți, eu sunt eu. Cum ați pleci? Da, la dovite? Da. Стас, бună ziua, încă o dată. Vreau să mulțumesc doctorante că mi-a oferit plăcere să fac cunoștință cu teza. Teza este cu adevărat actuală, mai ales în fonul evenimentelor chiar din ultimele zile. Eu înțeleg că nu pot fi afectat fiecare eveniment de viață politică inclus în teza de doctor, dar aici se dovedește faptul că actualitatea unor teme politice va mai fi permanent dau noi motive pentru cercetare și pentru analiză. Здесь я хочу несколько вещей еще добавить. Ну, пришло с конца, наверное, будет самое правильное с моей точки зрения. Сказать, что докторская диссертация соответствует всем требованиям. И я считаю, что госпожа Тамуза Лариса заслуживает присуждения ученой степени. Но мне бы хотелось все-таки несколько вещей добавить и по собственной диссертации, и несколько пожеланий на будущее. Когда я спрашиваю про регионы, наверное, не только Приднестровский регион здесь подразумевается. Диссертация, я обратил внимание на недостаточное, наверное, рассмотрение вопроса, как вообще появилась Гагаузская автономия, не только в результате политического противостояния к кризису, который был в начале 90-х годов. Ведь в советское время Гагаузской автономии не было. Значит, речь идет о каком-то возрождение или формирование национального самосознания гагаузов, которое шло в такт или в шаг, в ногу со временем, как происходило национальное самосознание, рост его в Кишиневе, появление Народного фронта, точно так же своеобразный Народный фронт возникли в Гагаузии. Но не только в этом регионе, не только в Приднестровье происходило формирование региональных элит. Рядом еще есть маленький региончик, который мы знаем как Тараклийский район, который до сих пор не имеет какого-то завершенного, оформленного нормативного статуса в рамках Республики Молдова, ограничился приданием статуса территориальной административной единицы района с попыткой сформировать там статус национальной культурной или этнокультурной автономии для болгарского региона. Почему я обращаю на это внимание? Потому что так получилось, специфика молдавского политического класса и политической элиты делится только по этническому принципу. Хорошо, это или плохо, это наша реальность, в которой мы живем. У нас нет территориальных разделений, у нас нет моря, у нас нет гор, у нас нет каких-то особо богатых регионов,
отличаюсь. Мы все плюс-минус одинаково бедны. Поэтому критерии разделения у нас как раз этнические. Регионы в Молдове у нас делились по-разному. И север, и центр, и юг, и восточный регион. Поэтому здесь хотелось бы в этой диссертации, по крайней мере, ну, во всяком случае, на будущее, в ваших статьях, обоснование, почему этот критерий был выбран в качестве региональной фракции. Да, действительно, не хватило диссертации изучения Приднестровского региона, или, по крайней мере, какого-то затрагивания. Я понимаю, что такова была рекомендация комиссии и коллег на первых этапах обсуждения диссертации, но я считаю, что все-таки можно было воспользоваться тем, что вы из региона и можете непосредственно давать какую-то оценку или описание процессов, они были бы полезны для молдавской науки в целом, потому что у нас очень часто изучение самого Приднестровского региона как выпадает. У нас есть диссертация защищенная, в том числе и моя на эту тему, но время идет, события проистекают определенным образом, и даже 5-10 лет в условиях ускоряющихся процессов серьезно меняют вообще характер и картину политических процессов, политической элиты Республики Молдова. Отдельное внимание хорошо было уделено рабочей группе, которая была создана из депутатов Молдавского парламента и депутатов Народного собрания Грузии. Здесь не хватило экологического анализа, что получилось и что не получилось. Там больше и то, и другое верно. То, что создали эту группу, это хороший прецедент для вообще европейских практик. То, что не получилось, не воплотились результаты работы нормативного акта. Есть три законопроекта, которые, несмотря на турбулентность молдавской политики за последние 7 лет, 2016 года, когда были выдвинуты эти законопроекты, у нас поменялась одна коалиция, другая, были выборы, поменялся президент, несколько правительств, а эти три закона как стояли, так и стоят при наличии некого политического консенсуса и большого количества деклараций европейских чиновников и других зарубежных экспертов о поддержке данных законопроектов. Это продолжение вашей идеи, рекомендации о создании некого сообщества экспертов, социологов, историков, политологов и так далее. То есть опыт этот есть, нужно определить, что являлось препятствием для их эффективной реализации деятельности и продолжить с учетом этого. Хочу вам посоветовать в качестве продолжения диссертационной работы в ваших будущих научных статьях не бояться писать на тему развития региональной элиты не только в Приднестровье, но только в Грузии. На других это, безусловно, поспособствует развитию молдавской политической науки и в вашей лице. Вам спасибо и удачи! Da, vă mulțumim mult, domnul Țiacu. Și acum rugăm să vină să-și expună, da, opinia, poziția cu referire la analiza tezei de doctor. O rugăm pe doamna Colațchi, da, doctor în științe, conferențial universitar. Vă simțiți bine? Dați să poate de mine bine. Și să vă trebuie. Mulțumesc. Deci am să încep în felul următor. Fiind membru a echipei de îndrumători, asum, pentru că sunt responsabilă de, împreună cu doamna Turco, purtăm și noi responsabilitate pentru teza pe care am propus-o. Și referitor la ceea ce ați abordat, domnul Țiacov, doamna Calmazan e foarte modestă. Noi foarte mult am avut foarte multe ședințe ca să delimităm și ca să nu apară un nou obiect de studiu în teză, am pornit pe
рапорту Центру Регионе Аутономы ДГУЗИА. Да, я рад дискуссии с анализом большие регионе Транснистряне. Да, но идентификали даты нам кондус ВМ ФАФ, Республика Молдова, конформ речи, привела регионализали, есть инкорсита и чинч регион. Центру Норд-Суд, район Нестыга, Нестру, Транснистрия, есть готова оттуда паре на легислации национала, а чест Дедумири, ши ДГУЗИ. Сейчас касса, ну, а парка так и видит, а фиа парол проблеми, лестен 10, чисто низ, шо шо вайте парса, ну, чиной афи плека дела объекту и студию, я ты са фокусат докторанда ин фил, чел апикаре ин есть презентат, Дедумири Ворбастр. Всем, кто Дедумири пик ари эмоции ши. Acum nimic nemijlocit, mă refer la ceea ce trebuie să fie făcut conform protocolului organizării susținerii vitezei. Deci eu vă voi prezenta referatul asupra disertației tezei de doctor, de doctorat, doamne Talmazana Lisa, deci trec deja la limba rusă, на тему национально-региональная политическая элита как актор политического процесса. Текст «Лобец» «Ел варфи анекса». «Ел нам сдал четыре мотамо фейкари парчуны, фейкари...» «Фейкари рынд». Начнем по актуалитате. Актуальность темы исследования обусловлена ролью национальной элиты в процессе глобализации и модернизации, особенно в переходных обществах, коим является общество Республики Молдова. Для более глубокого понимания роли национальной элиты и степени ее влияния на процесс принятия политических решений необходимо проанализировать ее состав, выявить отличительные характеристики и прочее. А автор впервые затрагивает аспекты регионального пространства в рамках унитарного государства, которое обладает собственными ресурсами, органами власти, автономией региональной политической элиты, как автором политического процесса, который характеризуется определенной спецификой. Здесь хочу подчеркнуть еще раз, что новизна состоит в том, что госпожа Талмазан рассматривает национальную, региональную, политическую элиту не как субъект политического процесса, а именно преподносит с точки зрения автора, что не является, с точки зрения политической науки, не является синонимом субъекта. И так далее. Это тоже своя любовь. Необходимо отметить, что несмотря на действующую нормативную базу, регулирующую взаимоотношения центра и автономии, образование дефиниции региональной власти в законодательстве Республики Молдова отсутствует, об этом очень хорошо пишет автор. Ну, а составе состоит из введения трех глав в заключение библиографии приложения. Достоинством данной диссертации является использование солидного корпуса источников, более 315 источников. Несмотря на это, что современная историографическая ситуация характеризуется наличием значительного массива исследований по данной проблематике, нет повода считать, что эта тема исчерпана полностью, и именно эти вопросы, именно это доказывает в своей диссертации госпожа Талмазан. Анализ широкого круга научных работ отечественных и зарубежных специалистов, уверенное владение документальной эмпирической базами исследования определили обоснованием
обоснованность и достоверность научных положений, выносимых на защиту выводов и рекомендаций выработанных автором. Далее в моем реферате идет анализ всех глав. Если вы хотите, я на этом остановлюсь. Но если регламент в таком случае, потому что действительно в работе очень много достоинств, но всегда важно услышать то, что после запятой. Но отмечая положительные стороны диссертации, хотелось бы высказать следующее замечание. То есть первое замечание. Для более полного понимания политической позиции гагаузской элиты на современном этапе необходимо было затронуть вопросы, связанные с самоидентификацией всего гагаузского народа и, в частности, исходя из этого, самой политической элиты. В этом отношении я согласна, видите, мне согласна с господином Церковым. И второе замечание. При проведении интервью с представителями национальной и региональной политических элит стоило расширить круг вопросов для более глубокого исследования проблем взаимодействия политических элит национального и регионального уровня Республики Молдова. Но, с другой стороны, я понимаю, задача была очень конкретная, поэтому ну, с моей точки зрения, можно было чуть-чуть расширить вопросы, можно было бы получить еще какие-то дополнительные информации. Ну, это, по всей вероятности, этим вы в дальнейшем будете заниматься. Однако высказанные замечания не снижают ни в коей степени, ни в коем случае научной ценности диссертационной работы в целом. Оценивая представленную в защите работу, необходимо подчеркнуть высокое качество выполненного исследования. Диссертация логично структурирована, выполнена на высоком теоретическом уровне, имеет практическую значимость, доступна по содержанию. Выводы, которые сделаны, соответствуют с поставленными задачами. Гипотеза нашла свое подтверждение в научном исследовании. Следовательно, очень интересные и рекомендации, которые носят очень конкретный прикладной характер. И исходя из того, что я высказала, нужно добавить, что содержание автореферата тоже отражает основные положения диссертации. Диссертация «Калмазан Алиса. Национальная региональная политическая элита как автор политического процесса» соответствует требованиям, предъявленным к докторским диссертациям. А ее автор «Калмазан Алиса заслуживает присуждения ученой степени доктора политических наук по специальности 561.01 «Теория методологии, политологии, политические институты и процессы». Спасибо за внимание. Да, vă mulțumim mult, doamna Colațchi, da, pentru apreciere. Și acum rugăm pe domnul Grigorie Pârța, doctor în științe politice, conferențiar universitar, să vină să-și expună și el opinia cu referire la lucrarea elaborată a doamnei Talmazan. Prezentarea vizul la viața de doctor științe politice a doamnei Talmazan Alisa, tema elită politică națională și regională, ca actor a procesului politic. Practica socială și istorică demonstrează că societatea se divizează în guvernanți și supuși, în persoane care adoptă decizii și persoane care le execută. Deci, starea existenței și funcționării elitei politice, inevitabilitatea divizării societății conducători și conduși, este determinată de anumite factori obiectivi,
și subiectiv de ordin politic, economic, social, psihologic, etc. Precum ierarhia organizării sociale care se manifestă în dominația unor oameni și supunerea altora. Evidențierea procesului evoluției divizării sociale în muncii în calitate de gen deosebit activității profesionale a muncii administrative a necesitat o pregătire specială, completă, cunoștințe profesionale și capacități distincte deosebite. Existența inegalității naturale și sociale a oamenilor după calităților psihice, intelectuale, morale, organizatorice, după capacitățile de activitate și pasivitatea politică a unor categorii sociale ale populației. În acest context, teza de doctor în științe politice a doamnei Talmazal-Alisa este oportună și actuală, deoarece studiul se axează pe analiza teoretică, metodologică și empirică, cuprinzătoare și integrată a elitei politice naționale și regionale din Republica Moldova ca actor al procesului politic. În context, este necesar de subliniat că subiectul abordat reprezintă unul din puținele și primele care pune în discuții și realizează o analiză interdisciplinară teoretico-metodologică și empirică cuprinzătoare a relației dintre elita națională și regională ca actori ai procesului politic din Republica Moldova. Drept urmare a faptului, cu o consecință, că lucrarea constituie un studiu interdisciplinar, acesta implică aplicarea diverselor abordări și metode de analiză științifică, fiind utilizate abordarea structurală funcțională, sistemică, sinergetică, completate de criteriul altimetric și decizional, ceea ce permis competitorului reflectarea specificului interacțiunii dintre elita națională și regională, ca actori în procesele politice de Republica Moldova. Deci nu voi da citire întregului aviz, el se va anexa, deci vreau să menționez unele momente pozitive, unele abordări care au permis cercetătorului realizarea cu succes a obiectivelor propuse. Autorul a formulat propriile definiții a elitei politice naționale și elitei politice regionale. Elita națională nu este abordată din perspectiva etnică, ci prin prisma orientării deciziilor politice privind realizarea intereselor naționale ale statului, fiind un grup social restrâns care ocupă poziții strategice în sistemul decizional. Realizează sau influențează procesul de guvernare, asigură independența, suveranitatea, bunăstarea statului și a întregului popor. Cercetătorul consideră că elita națională ar trebui să dețină caracteristici precum capacitatea de guverna, calități morale, în primul rând simțul responsabilității față de cetățeni, capacitatea de prognozare, dezideratul de a se consolida pentru a rezolva problemele societății. Aspirația de a crea și consolida bunăstarea economică, demografică, spirituală a națiunii, de a asigura securitate militară și protecția cetățenilor, ar trebui să folosească principalele obiective ale elitei naționale. Cu referire la elita regională, aceasta, concepția autorului, reprezintă un grup social format din înalți funcționari ai anumitui teritoriu, care reprezintă subiectul pregătirii și adoptării deciziilor politice strategice majore la nivel regional și care dispune de resursele economice, politice, administrative necesare. Deoarece elitele regionale nu dispun de putere suverană, acestea se subordonează elitelor naționale și își aliniază politicile cu acestea. În același timp, ca parte a elitei naționale, elita regională deține caracteristici sale proprii. Este depreciat și poziția autorului, expusă în capitolul 3, că pentru a ajunge la un consens, dialogul politic între elita conducătoare și elita regională a autonomiei gagauze, ar trebui să vizeze armonizarea cadrului juridic, clarificarea statutului autonomiei, precizarea și distribuirea competențelor și implicare mai largă a locuitorilor din autonomie în viața politică și economică a Republicii Moldova. În același capitol, autorul, cu argumente concludente, analizând viziunea opiniei publice referitor la elita națională și regională, consideră că înțelegerile principal constau în lipsa unui acord comun cu privire la amputernicirile deținute, prioritățile de politică externă și modul de interacțiune dintre liderii elite naționale și regionale.
cercetării elaborează la un nivel înalt mai multe concluzii axate pe problematica cercetării, cunoaște lucrările autorilor de bază autor și 3 referitor la tema cercetată. Apreciând la justa valoare prezentă a investigației, vom evidenția unele sugestii. În al treilea capitol, elita politică națională și regională de Republica Moldova la etapa actuală ar fi fost binevenită și analiza fenomenului elitei politici de regiune transnistreană sau, cum a vorbit domnul Țărcov, din raionul Traclia, ceea ce ar fi permis o abordare mai complexă a subiectului cercetat. 2. Cercetătorul nu abordează suficient în lucrare importanța implementării și mersul implementării reformelor regionale conform statutului de țară candidat la aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. 3. Nu suntem totul de acord cu afirmația autorului. Din concluzia a doua, precum că fenomenul regionalismului, care are o natură complexă și diversă, este destul de nou pentru Republica Moldova. Iar studiul experienței statelor europene demonstrează că în procesul de reforme legat de regionalizare și descentralizare, organizarea lor politică teritorială capătă trăsături nespecifice statelor unitare. Aici trebuie să argumente dintre mai concludente. Și, deci nu am notat, sigur că cercetătorul ar fi lucrarea ar fi de câștigat și cercetătorul ar fi dat dovadă de un curaj, dacă ar fi punctat și unii factori, nu să dar am adresat dumneavoastră întrebare, ce factori au contribuit la faptul că astăzi majoritatea elitei politice din acești Gărgăuzie sunt pro-ruși. Foarte puține elite pro-europene. Nu ați vorbit loc de factorul influenței mass media de Federația Rusă, imixtiune deschisă a unor lideri politici de Federația Rusă în viața politică și socială din Gărgăuzie. Nu sunt mari secrete și toată lumea cunoaște. Pentru că acestea de arătat. Sigur, aceste sugestii luând în considerație valoarea lucrării, în opinia noastră, nu diminuează caracterul ei meritoriu, ceea ce ne permite să formulăm concluzia că această teză este avizată pozitiv. Vă mulțumesc! Da, vă mulțumim mult de domnul Părțac. Și acum o invităm pe doamna Fâncu să-și expună și ea opinia cu referire la teza actuală. Asistență. Înainte de a da citire referatului, cu privire avizului, cu privire la teza realizată de către doctoranta Larisa Talmazan, nu aș putea să nu menționez faptul că este responsabil pe studiile doctorat la societatea 561-01 despre responsabilitatea pe care dumne ei, doamna Larisa Talmazan, a dat dovadă cu parcursul studiului, cu masa legătură și colaborare pe care a făcut conducătorul, comisia de îndrumare, cu școala doctorală inclusiv. Este una dintre cele mai responsabile doctorate ale promoției dumneavoastră, generației dumneavoastră. Referat la teza de doctor în științe politice cu titlul Naționalna regionalna politică elită ca actor politicilor procesa, elaborată de doctoranda Larisa Talmazan la specialitatea 561-01, teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice. Conducător științific, Turcu Tatiana, doctor în științe politice, Conferința Universitară. În condițiile actuale de intensificare dezbaterilor referitoare la procesul politic din Republica Moldova, a dilemii dintre raportul elitei naționale și a elitei regionale, teza de doctorat, Naționalna regionalna politică elită, ca factor politicilor procesa, a doctorandei Larisa Tomasă, de la Facultatea Științifică Practică Înaltă. Doctoranda elucidează relevanța studiului elitei politice naționale și regionale ca un act important al procesului politic, având un rol crucial în formularea și implementarea politicilor publice care afectează cetățenii. Acești lideri politici au puterea de a influența deciziile legislative și administrative care afectează toate aspectele vieții, de la economic și afaceri, la educație, sănătate și securitate națională. Pe plan național, elita politică este reprezentată de liderii partidelor politice și de membrii aleși ai Parlamentului și Guvernului. Acești lideri sunt responsabili pentru dezvoltarea și implementarea politicilor naționale, precum și pentru menținerea ordinii și stabilității naționale.
pe plan regional, elita politică este reprezentată de lideri locali, precum primării, primarii, consilierii locali, care sunt responsabili pentru administrarea și dezvoltarea regiunilor și a comunităților locale. La baza cercetării sale, autoarea a combinat metodele teoretice și empirice de natură interdisciplinară, care au contribuit la implementarea studiului elitei politice naționale și regionale, care poate fi un actor pozitiv sau negativ în procesul politic, în funcție de calitatea și integritatea liderilor și a politicienilor implicați. Autorul consideră că este important ca aceștia să fie transparenți și responsabili să acționeze în interesul cetățenilor și să respecte valorile democratice și principiile statului. Utilizarea în lucrare a unui complex de metode științifice au contribuit la valorificarea rezultatelor studiului, cele mai importante dintre care fiind metoda sistemică, instituțională, behavioristă și studiul individului. Lucrarea este compusă din introducere 3 capitole, concluzii, recomandări și biografie și anexe, pe care nu am să dau citire. Am să dau citirea unui ultim aliniat, care prevede rezultatele complexe ale studiului realizat de către doctorandă Talmazan Marisa, și anume, remarcând părțile pozitive ale lucrării, menționăm și unele aspecte naturale a cărora ar putea fortifica caracterul științific al cercetării. Astfel, subsemnata înclină să considere că în teză la subiectul cu referire la chestionarea reprezentanților elitei naționale și regionale, a fost posibilă extinderea gamei de întrebări pentru a scoate în evidență adevărata cunoașterea opiniei publice. De asemenea, considerăm că autoarea tezei de doctorat ar fi trebuit să includă și în anul 2022, în domeniul său de studiu, în teză, fiind inclusă pe doar perioada 1990-2021. Acestea fiind spuse, însă nu subminează caracterul științific aplicativ important al tezei de doctor. Apreciind aportul pe care l-a avut doctoranda la realizarea studiului, totodată apreciind și aparatul științific complex și biografie extins utilizată în lucrare, noutatea științifică, originalitatea și profunzimea discursului științific al tezei de doctor naționale și regionale practică elită ca actor participă la procesa, consider că autoarea ei, doctoranda Larisa Talmaza, merită să se acorde titlul științific de doctor în științe politice și la specialitatea 561, teorie, metodologie, politologie, instituții și procese politice. Da, mulțumim mult, doamna Pernu. Și acum, onorată asistență, cu permisiunea dumneavoastră, am să vin și eu cu unele opinii cu referire la teza elaborată. În primul rând, cu permisiunea dumneavoastră, vreau să aduc sincere felicitări conducătorului științific, inclusiv deja candidatului la titlul de doctor în știință, doamnei Talmazan, pentru această elaborare. Consider că această lucrare este o lucrare mega actuală, ținând cont de evenimentele care au loc recent în regiunea Unității Administrativ-Teritoriale Găgăuzia. Cu permisiunea dumneavoastră, n-am să menționez toate acele aspecte pozitive, deoarece sunt întru totul de acord cu colegii mei care au lecturat și care deja s-au expus asupra conținutului lucrării. Doar am să puntez unele momente care, lecturând, am zis că am lecturat cu o deosebită atenție și vreau să zic că unele aspecte sau unele momente pe care le-am simțit că ar fi putut fi analizate mai detaliat, dar ținând cont de faptul că o teză de doctorat este limitată, da, în numărul de pagini, adică lucrul acesta poate să vă rămână pentru cercetările ulterioare. De asemenea, mi-ar fi fost interesant să văd care este specificul elitei regionale, deoarece deja s-a menționat anterior că Republica Moldova este divizată sau împărțită în câteva regiuni. Poate să fi fost făcut un studiu comparativ între elitele regionale, inclusiv și elitele din zona estică a Republicii Moldova. Dar deja am zis că, deoarece într-o teză, da, volumul căreia este limitat, practic este imposibil de a analiza specificul elitelor din toate regiunile. De asemenea, vreau să vin la Larisa, da, cu o sugestie, pentru că fiind și reprezentata mediului academic, probabil că veți continua să faceți cercetările asupra acestei problematici, să încercați să extindeți așa studiul cu referire, poate un studiu comparativ cu referire la specificul elitei regionale din Republica Moldova, cu specificul elitelor regionale, în special a statelor
parteneriatului estic, dar cu atât mai mult că și în contextul în care Republica Moldova, inclusiv Ucraina, au obținut statutul de țară candidată la aderarea la Uniunea Europeană, probabil că acest aspect se ține cont foarte mult, anume în procesul de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Deci, cu permisiunea dumneavoastră, vreau să zic că lucrarea prezentată are un conținut și o ținută științifică înaltă, corespunde tuturor cerințelor înaintate față de acest gen de lucrări și, de asemenea, deci autorul, sau mai bine zis, deja candidatul la titlul de doctor în știință, doamna Larisa Talmazan, deci merită să-i se acorde titlul de doctor în științe, în științe politice, la specialitatea 56101, Teoria, Metodologia Politologiei, Instituției și Procese Politice. Vă mulțumesc mult! Și cu permisiunea dumneavoastră, da, vreau să rog ca în sală să rămână membrii Comisiei sau Consiliului Științific Specializat pentru a supune votării, deci calitatea lucrării, inclusiv și calitatea susținerii de astăzi. Și rugăm în persoanele în componența președinte Cebotea Steclană, conducător de doctorat, Turcot Tatiana, referență oficială, Siriatul Nicolae, Colaschi Angela, Părțar Grigorie, Cârbu Diana, au evaluat teza de doctor în științe politice cu titlul acurat Национальная и либеральная политическая элита как автор политического процесса, элита политика национала и регионала как автор процесса политик, elaborată de Talmazan Larisa și a constatat. Susținerea publică a fost organizată conform prevederilor regulamentare și a primit toate elementele stipulate în regulamentul instituțional privind organizarea și desfășurarea susținerii publice a tezelor de doctorat. De asemenea, membrii comisiei de doctorat au evaluat teza doamnei Talmazan și i-au atribuit calificativul foarte bine. Deci, membrii comisiei de doctorat au votat conferirea titlului de doctor în științe politice a autorului tezei Talmazan Larisa, după cum urmează, pro 6, contra 0 persoane. În temeiul acestora, comisia de doctorat a decis a atribuit calificativul foarte bine tezei de doctor în științe politice cu titlul Națională și regională politică elita ca actor politică la procesa, elita politică națională și regională ca actor al procesului politic, elaborate de Talmazan Larisa și de a-i conferi titlul de doctor în științe politice doamnei Talmazan. Felicitări! Mulțumim! Și ultimul cuvânt? Și cuvântul de mulțumire din partea doctorului. Долго себе представляла этот момент. Чем-то раз думала, что же мне сказать. А теперь мысли много, слов выдох нет. Хочу в первую очередь поблагодарить всех вас, присутствующих, в этот день, за то, что вы позволили мне достичь ту цель, которую я себе поставила еще в 2016 году. Наконец-то она реализовалась. Спасибо за понимание, за подсказки в комиссии, где я думала. Моему научному руководителю у меня просто нет слов, сколько благодарности. Я буду благодарна, наверное, до конца своей жизни Татьяне Игоревне за то, что вот здесь и сейчас со мной происходит. Это все благодаря вам. Да, спасибо. Это ваша заслуга в первую очередь. Я готова потешить на вас. Ну и, конечно, моих родителей здесь нет, но и тоже им, конечно же, хочется выразить особую благодарность за поддержку, за моральную, и не только. Вот. А моим друзьям, Анатолию, который меня тоже поддерживал на протяжении всего этого времени, пришел на защиту поддержать. Спасибо большое.